Здравствуйте, уважаемые друзья! С вами я, Юрий Тютченко, кандидат ветеринарных наук, и в этом видеоподкасте рассмотрим, насколько рентабельно сейчас откармливать бычков. Сразу скажу, что да, рентабельно, и в отдельных случаях рентабельность может достигать более чем 50%, а в отдельных случаях даже и 100%. 100% это, правда, редкость, но и такое бывает. Это значит, что на 1 рубль затрат можно получить в отдельных случаях 1 рубль прибыли или около того. И это несмотря на то, что производство говядины является одним из самых затратных в сравнении с производством других видов продукции, например, выращивание птицы или свинины. Даже производство молока получается более выгодным в сравнении с откормом бычков. И хотя слова прибыльность и выгодность являются словами-синонимами, но здесь, как на меня, есть некоторые нюансы. Если ты сидишь в конторе и работаешь экономистом, то на бумаге все и прибыльно. А если ты сам с утра до ночи занимаешься откормом бычков и живешь потом на эти деньги, то получается очень мало удовольствия от этой прибыли, которую ты получаешь. Потому что для того, чтобы вырастить бычка на мясо, надо в среднем 1,5 года упорного труда. И чистый доход от этого всего получится на уровне где-то 350 баксов. И это для примера я взял не самый маленький доход. Кстати, я сразу хочу обратить ваше внимание, что все расчеты я буду проводить в американских долларах. Это удобно для понимания изменения динамики цен в прошлом и сейчас. Но даже этот доход еще надо постараться получить. Для этого надо самостоятельно заготавливать сено, корни клубнеплоды. Надо, чтобы фуражное зерно было по минимальным ценам. И самое главное, что еще надо, так это чтобы рядом было хорошее пастбище, чтобы бычки могли в волю поедать траву. Обычно раньше откормочные предприятия строились возле спиртовых или сахарных заводов, так как жом или борда занимали большую часть рациона, особенно в зимнее время. Поэтому, если у вас тоже рядом есть такие предприятия, то это тоже повышает рентабельность откорма. Но все равно получить доход выше 350 американских долларов практически нереально, если нет возможности получить откуда-то бесплатные корма. Так вот, сейчас это не советские времена, когда за бутылку патошного самогона или бурячихи и плюс какую-то простенькую закусь можно было без проблем привезти почти телегу дробленки. Сейчас такой халявы нет, и все надо покупать за деньги. И вот если вы будете держать 10 бычков, то максимум, что вы сможете получить, это 3500 долларов. И если за всем этим хозяйством будет ухаживать один человек, то это получается всего лишь 290 долларов в месяц. Даже 300 баксов не получается. Это при том, что работать надо без выходных и проходных. Поэтому если все посчитать, то все получается рентабельно. Но вот если говорить насчет выгоды, то это уже вопрос. Заработать 300 баксов в месяц сейчас можно и без таких напрягов. Но, как я уже сказал, что получить 350 баксов за одного бычка, это не так уже и мало. Можно и этого не получить. Еще же могут быть и непредвиденные расходы. Например, вы купили теленка, а он запоносил. Сразу сюда плюсуйте затраты на ветпрепараты и ветеринарное обслуживание. Более того, переболевший теленок не даст желаемых привесов. У него будет отставание в росте. В деньгах это может вылиться баксов 100, а то и все 150. Во время откорма на пастбище тоже может все что угодно произойти со скотиной. То вздутие рубца, то какие-то травмы, то еще что-нибудь. То жом, то силос кислое, то сено заплесневело. Да мало ли что. Это я к тому, что вариантов не получить даже 350 баксов много. А вот шансов получить больше практически никаких. Зерно обычно всегда дорожает быстро и внезапно, а вот закупочные цены на мясо, как правило, так быстро не растут. Так вот, в результате такого подорожания вы всегда потеряете. И еще момент. Для того, чтобы держать даже 10 быков, надо помещение, причем крепкие помещения. Быки это не коровы, особенно если они не кастрированные. Они и крепкие помещения разносят, но если не в щепки, то очень сильно. А если это какие-то приспособленные деревянные помещения, то шансов выстоять у такого помещения нет. Быки его развалят почти до фундамента. Поэтому постройка помещения – это тоже затраты. И даже откармливая 10 бычков, без минимального набора техники вам не обойтись. Руками же вы на такую ораву корма не заготовите, а техника это бензин, запчасти, обслуживание. Приплюсуйте сюда еще затраты на электроэнергию. Зернодробилка же без электроэнергии не работает.
В общем, затрат хватает. А какие доходы? Ну, сами видите. Плюс еще то, что быки, это же вам не кролики, они же еще и покалечить могут. Вот поэтому, взвесив доход, затраты и всевозможные риски, и принимайте решение, выгодно заниматься откормом бычков или нет. Я знаю людей, которые держат по десятку и более голов скота, и как бы они справляются с этим. Лично я коров никогда не держал, но мои родители всегда держали коров, и максимально, что у них было, так это 2 коровы и 2 теленка. И пока я еще жил с ними, то помогал им в этом деле. Что я могу сказать об этом? Ну, тяжелый это труд и не каждому под силу. Хотя проблем с кормами тогда не было. Единственное, что сено надо было выращивать и заготавливать самим. Техники тогда никакой не было, все надо было косить косой. Все остальные корма были всегда в достатке. Ну, понятно, откуда все это бралось. Но, тем не менее, это очень трудоемко. Поэтому снимаю шляпу перед теми, кто этим вопросом занимается. А насколько это интересно вам, то тут уж решайте сами. Ведь рентабельно и интересно – это, как видим, совершенно разные понятия. В последующих видео для тех, кто не испугался и все-таки планирует заняться откормом бычков, мы рассмотрим, как максимально эффективно это делать и что для этого надо. А пока на этом все. Здоровья вам и вашим бычкам. Подписывайтесь на наш канал и до новых встреч!